말씀은 신명기 8장 1절 말씀입니다. Сегодня Второзаконие, 8 глава, стих 1. 신명기 8장 1절의 말씀. Ветхий Завет, книга Второзакония, 8 глава, 1 стих. 우리 말씀 보고 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем вместе. Все заповеди, которые я заповедую вам сегодня, старайтесь исполнять, дабы вы были живы и размножились, и пошли и завладели землею, которую в клятву обещал Господь отцам вашим. Аминь. 오늘 말씀을 통해서 내 하나님 여호와를 기억하라라는 제목을 나누겠습니다. Я поделюсь благодатной тему «Помни Господа Бога твоего». Аминь. 여러분, 이스라엘 백성들은 하나님의 뜻을 이해할 수 없는 것이 하나 있었습니다. Был вопрос, в котором израильский народ не мог понять воли Божьей. 우리가 잘 알다시피 하나님께서 이스라엘 백성을 애굽에서 구원해내시고 있어요. Мы знаем, что Бог спас израильтян из Египта. 애굽에서 불러내셔서 Он их вызвал из Египта. 축복의 땅 가나안으로 이렇게 가게끔 말씀하셨습니다. И Он сказал, что теперь они направляются в благословенную ханаанскую землю. 이 거리를 보면 Если говорить о расстоянии, 일주일이나 10일 정도 이렇게 걸어가면 갈 수 있는 땅이었습니다. это можно пройти пешком за неделю, но максимум за 10 дней. 그런데 우리가 성경 읽다 보면 Но мы читаем Библию, 이스라엘 백성들은 광야에서 40년 동안 생활을 하게 됩니다. и мы читаем, что они блуждали по пустыне в течение 40 лет. 가까운 길이었지만 Хотя это было не такое далекое расстояние. 광야에서 40년 동안 오랫동안 이렇게 고난과 고통과 어려움의 시간들을 보내는 것을 볼 수 있습니다. Но они проходили время пустыни, это время было страдания, мучений, проблем для них. 왜 하나님께서 40년 동안 광야의 땅을 돌게 하셨을까? Тогда почему Бог сделал так, что они 40 лет блуждали по 왜 пустыне? 어려운 일들을 경험하게 하셨는가? Зачем позволял им переживать такие 우리는 трудности? 그것에 대해서 질문해 볼 수 있습니다. Мы можем с вами задать такой вопрос. 그러나 하나님께서는 분명히 이스라엘 백성들을 향해서 Но определенно касаясь израильского народа, 하나님이 뜻이 있었다라고 말씀하고 있습니다. Бог имеет свою Божью волю. 그럼 우리가 신명기 8장의 말씀을 쭉 이렇게 나눌 텐데요. Будем с вами делиться сегодня по Второзаконию, по 8 главе. 오늘 말씀을 통해서 보면 하나님의 분명한 뜻이 기록되어 있습니다. И в слове сегодня записана определенная воля Божья. 그거는 오늘 살아가는 저와 여러분들도 마찬가지입니다. Это же касается также нас с вами, сегодня живущих в эту эпоху. 우리가 예수를 믿고 하나님의 구원 얻었습니다. Мы уверовали в Иисуса Христа и получили спасение. 우리가 말씀을 통해서 보면 И если мы смотрим через Слово, 하나님께서 우리를 구원하셔서 Бог спас нас 우리에게 놀라운 복을 주시고 и дает нам удивительное благословение. 우리를 치료하시고 Он исцеляет нас, 하나님께 은혜 가운데 승리의 삶을 주시겠다고 약속하셨습니다. обещает нам, чтобы мы будем побеждающими в Его благодати. 그러나 우리에게 늘 고민이 있습니다. Но мы всегда имеем в себе такое размышление. 여전히 기도의 제목이 있고 Есть по-прежнему у меня тема молитвы. 문제가 있고 У меня по-прежнему есть проблемы. 어려움들이 있지만 По-прежнему у меня есть трудности. 그러나 그 과정을 통해서 우리는 배우는 것들이 있다는 거죠. Но через такой процесс мы с вами кое-чему 나учаемся. 오늘 말씀을 통해서 우리는 그것을 나누려고 합니다. Будем с вами делиться об этом через Слово Божие сегодня. 여러분들이 오랫동안 기도했던 것들이 있을 것입니다. Я думаю, что есть те молитвы, о которых вы долгое время молились. 오랫동안 간절히 하나님께 기도하고 바랐던 소원들이 있을 것입니다. Желания, о которых вы очень давно просите, молите 그러나 Господа. 우리가 분명히 기억할 것은 И помните для себя определенную вещь. 하나님께서 하나님의 때에 그것을 이루어 주신다는 것입니다. Бог в свое время все исполнит. 아멘. 하나님께서 이스라엘 백성들에게 И касаясь израильского народа, 40년의 시간이 걸렸지만 хотя ушел на это 40 лет, 하나님은 그 시간이 지나고 난 다음에 하나님의 때에 но по прошествии этого времени, в Божье время, 이스라엘 백성들을 축복의 땅 가나안으로 들어가게 하셨습니다. Израиль ввел он по-настоящему ханаанскую благословенную землю. 오늘 신명기 8장 2절로 3절의 말씀을 이어서 보겠습니다. Мы прочитаем Второзаконие, 8 глава, стихи 2 и 3. 2절로 3절 말씀입니다. 2 и 3. 네, «И помни 하나님 весь путь, 야훼께서 которым вел тебя 40년 Господь 동안 Бог твой, 너로 по 광야의 길을 пустыне 걷게 вот 하신 уже 것을 40 лет, 기억하라. чтобы 그는 смирить 너를 тебя, 낮추시고 чтобы 그를 испытать 시험하사 тебе узнать, 내 마음이 что в сердце 어떠한지 그 твоем, 명령을 지키는지 будешь ли 안 хранить 지키는지 заповеди 알려 его 하십니다. или нет. 너를 Он 낮추시며 смирял 너로 тебя, 줄이게 하시며 томил тебя 또 너로 알지 голодом 못하고 и 내 питал 열조도 тебя 알지 못하고 манною, 만나를 내게 которую не 먹인 знал 것은 ты и не знали 사람이 отцы 떡으로만 твои, 사는 것이 дабы 아니요 показать 야곱으로 тебе, 나오는 что 모든 не 말씀 одним 사는 хлебом 줄을 живет 너로 человек, но 알게 всяким 하려 словом, исходящим из 하심이니라. уст Господа, живет человек. Аминь. 이스라엘 백성들은 애굽에서 종되었던 삶을 살았습니다. Израильтяне были рабами в Египте. 여러분 종의 어떤 특징이 무엇입니까? А в чем особенность раба? 내일에 대한 꿈이 없다는 것입니다. Нет мечты о завтрашнем. 왜? 아버지도 종이었고 То есть мой отец был рабом, 할아버지도 종이었고 дедушка был рабом, 나도 종이고 я сам 내 раб, 아들도 종이고 мой сын также 내 раб, 손자 손녀도 종이라는 мои 것입니다. внуки, внучки также все рабы. 도저히 사방을 바라보아도 Посмотришь вокруг себя, 이 운명은 바뀌지 않을 것 같다는 것입니다. судьба будет такая же, кажется, она никогда не поменяется. 항상 절망적인 상황에 있기 때문에 Полное абсолютное отчаяние. 내일에 대한 꿈이 없습니다. И поэтому нет мечты о завтрашнем дне. 오늘도 그냥 종처럼 살고 Сегодня я живу как раб. 내일도 종처럼 사는 것입니다. Завтра буду жить так же, как раб. 그냥 나라에서 주는 하루의 양식을 받으면 Принимаю ту пищу, которую кормит меня 그걸 государство. 먹고 그냥
그것으로 만족하는 것입니다. Живу этим я вполне доволен. 내일에 대한 꿈을 가지지 않습니다. Нет мечты о будущем. 그리고 그냥 죄인된 삶의 모습으로 그냥 살아가는 오늘날 우리 현대인의 모습과 같은 것입니다. Это то же самое, что сегодня живут наши современники, то есть в таком греховном образе остаются дальше. 오늘날에도 하나님께서는 저와 여러분을 구원하셔서 Бог спас нас с вами сегодня, 우리에게 새로운 삶을 살기를 원하십니다. и Он желает, чтобы мы с вами жили новой жизнью. 믿으십니까? Аминь. Верите в 우리가 это? 예수님을 믿기 Аминь. 전과 후는 달라져야 됩니다. То есть до веры в Иисуса и после веры в Иисуса должно быть определенно все по-другому. 여러분, 이스라엘 백성들은 Израильский народ 분명히 광야에서 나와서 определенно вышел из пустыни, 하나님의 훈련을 받게 되었다는 것입니다. чтобы там проходить воспитание. 하나님께서는 복을 주시기 전에 Перед тем, как дать 그 благословение, 이스라엘 백성들을 교육시키시고 훈련시키셨습니다. Бог учит и воспитывает израильский народ. 우리가 훈련받지 않고 세상적인 어떤 복을 취하게 되면 Если мы получаем мирское благословение, при этом не проходя никакого воспитания или наставления, 우리는 때로는 그것 때문에 교만해질 때가 있습니다. тогда бывает, что мы из этого начинаем гордиться. 세상에서 잘 되고 성공하고 복된 삶을 사는 건 누구나 꿈꾸는 것들입니다. Все мечтают о том, чтобы жить в мире по-настоящему успешной, благословенной, богатой жизнью. 그러나 사람들을 대부분 보면 Но большая часть людей, 대부분 자신이 잘나서 자신이 노력해서 얻은 것이라고 생각합니다. они считают, я такой умный и красивый, поэтому это у меня и есть. 그래서 잘못되면 어떠한 결과가 나타나냐면 Поэтому что возникает в результате? 하나님의 복을 많이 받고 세상적인 축복을 많이 받았다고 할지라도 Если человек получил даже много Божьего и даже мирского благословения, 하나님에 대한 신앙을 잃어버리고 но если он потерял веру в Бога, 다시금 세상의 종으로 죄의 종으로 떨어질 때가 참 많이 있다는 тогда он 거죠. снова становится рабом греха и рабом этого мира. 그러나 하나님 안에서 변화되어진 사람들은 Но человек, который в Боге изменился, 다르다는 것입니다. он другой. 아멘. Аминь. 우리는 그 모습을 꿈꿔야 됩니다. Нам нужно о таком образе мечтать. 하나님의 손길에서 다뤄지고 훈련된 사람들은 Люди, которые прошли воспитание через Божьи руки, 하나님의 축복을 받은 다음에도 даже получив Божье благословение, 그 신앙이 계속 유지되어지고 сохраняют веру в Господа и дальше. 하나님의 은혜 가운데 승리를 경험하게 되는 Испытывают 것입니다. победу в Божьей благодати. 그 모습을 오늘 이 말씀 우리에게 이야기해주고 있는 И 것입니다. такой образ сегодня описан нам в Слове Божьем. 3절에 보면 이렇게 이야기하고 Стих 있습니다. 3 сегодня говорит: 너를 낮추시고 줄이게 하시고 Он смирял тебя, томил тебя голодом, 너가 알지 못하는 만나를 먹게 하셨다. питал тебя манной, которую не знал ты. 이스라엘 백성들이 광야를 지나는 동안 Когда Израиль проходил пустыню, 항상 목마르고 배고프고 они всегда жаждали, они голодали. 힘들고 어려웠습니다. Им было тяжело и 그러나 трудно. 하나님은 한 번도 어김없이 Но Бог ни разу 만나를 내려주셨다는 것입니다. не допустил такого, чтобы они голодали, Он дал им манну. 그들은 그 음식을 먹으면서 Они ели эту пищу. 그들의 삶 가운데 지키시고 함께 하시는 하나님의 은혜를 깨달았다는 И они 것입니다. понимали, что есть Божья благодать, которая заботится и сохраняет их жизнь дальше. 과거에는 종 되었을 때 То есть, когда в прошлом они были рабами, 하루하루 그냥 사는 것에 의미가 없었지만 не имело смысла жить каждый день. 그래도 광야에서는 Но в пустыне 매일매일 내일에 대한 만나를 기대했다는 것입니다. они ожидали каждый день манны завтрашнего дня. 하나님 오늘 우리를 먹이신 것처럼 Как Бог сегодня 그래, кормит нас, 내일도 먹이실 것이고 так же Он накормит нас завтра. 앞으로도 우리를 도우실 것이고 Он будет помогать нам и в 하나님 будущем. 우리와 함께 하실 것이다. То есть Бог будет всегда с нами. 그런 믿음과 신앙이 생겨나기 시작했다는 것입니다. Такая появилась у них вера и исповедание. 여러분 오늘 우리 그리스도인들도 마찬가지입니다. То же самое христиане сегодня, то есть мы. 우리가 예수님 안에서 구원을 얻고 변화되어졌으면 Если в Иисусе по-настоящему получили спасение и изменились, 매일매일 하나님 말씀을 기대한다는 когда мы 것입니다. должны каждый день ожидать Божьего Слова. 오늘 우리와 함께 하시는 그 하나님은 Бог, который пребывает сегодня с 우리와 нами, 영원히 함께 하신다. Он будет с нами вовеки. 우리를 치료하시고 복을 주기 원하시는 그 하나님은 Бог, который желает нас исцелять и благословлять. 우리에게 내일도 내년도 앞으로 다가오는 모든 시간에도 함께 하실 것이다. Он будет пребывать с нами и завтра, и через год, и всегда. 이것이 말씀에 대한 기대라는 것입니다. Это ожидание Слова. 그 모습은 말씀을 따라 살아가는 삶의 모습이라는 거죠. Образ жизни такого, что такая жизнь поступает по Божьему Слову. 하나님께서 이스라엘 백성들이 원하셨던 것은 Чего Бог желает от израильского народа? 바로 사람이 떡으로만 사는 것이 아니라 Не хлебом одним живет человек, 야훼의 입에서 나오는 말씀으로 살아가야 되느니라는 но 것입니다. всяким словом, исходящим из уст Господа. 결국 우리는 내일에 대한 기대를 어떻게 가질 수 있습니까? Как можно иметь нам ожидание завтрашнего дня? 당장 오늘 먹을 것이 없고 Сейчас у меня нет еды. 당장 내가 가난 가운데 있고 Сейчас я 내가 беден. 절망 가운데 있을지라도 Я в отчаянии, но все равно. 하나님의 소망의 말씀이 우리 가운데 함께 하시면 Пребывай со мной надежда Божьего Слова. 우리는 내일에 대한 기대를 가질 수 있다는 Поэтому 것입니다. я ожидаю завтрашний день. 왜 하나님이 함께 하셔서
Потому что Бог со мной. 우리의 삶을 변화시켜 주실 И Он 것이라는 изменяет мою жизнь. 믿으십니까? Верите? 오늘 Аминь. 우리가 하나님 안에서 구원 얻었다면 Если мы в Боге получили сегодня спасение, 우리에게는 이러한 믿음이 있어야 됩니다. тогда такую веру мы должны также иметь. 하나님의 말씀을 기대합니다. Да, я ожидаю Божьего 내가 말씀을 Слова. 따라 살겠습니다. Я буду поступать по Слову. 여러분 그것이 바로 믿음의 길인 것입니다. Это путь веры. 그리고 축복의 땅 가나안을 향해 가는 삶이라는 것입니다. Это жизнь, которая нас приведет в ханаанскую благословенную землю. 중요한 Аминь. 것은 무엇이냐면 Что важно? 우리가 이렇게 훈련되어지고 변화되어지면 Если прошли такое воспитание и так изменились, 하나님의 말씀에 대한 소망과 기대가 생긴다는 것입니다. тогда появляется такое ожидание и надежда от Божьего Слова. 아 그래 맞다. Да, это правильно. 나의 삶을 축복하시고 Тот, кто благословляет 나의 мою 삶을 жизнь, 변화시키시고 кто изменяет 나와 мою 함께 하시는 жизнь, 그 하나님께서 тот, который пребывает со мной. 우리에 대한 놀라운 미래에 대한 계획을 갖고 계시다. Мой Бог имеет удивительный план о моем будущем. 오직 하나님만의 말씀만 따라가겠다. Я буду идти только за Божьим Словом. 우리도 이러한 Аминь. 믿음의 고백이 나타나게 된다는 У 것입니다. нас появится такое же исповедание веры. 그러면 첫 번째로 광야 훈련의 목적이 있습니다. Когда есть цель воспитания именно в пустыне, 광야 훈련을 통해서 через воспитание пустыни 하나님께서 이스라엘 백성들을 향한 목적이 있으셨습니다. была цель, которая была у Бога по отношению к израильскому народу. 여러분 광야를 지나면서 이스라엘 백성들이 가장 힘들었던 것은 Самое трудное для израильского народа во время жизни в пустыне 늘 먹을 양식이 부족했다는 в том, что 것입니다. всегда не хватало пищи. 그것 때문에 항상 절망하고 모세를 원망했습니다. Из-за этого они всегда были в отчаянии и жаловались на Моисея. 그러나 하나님께서는 어떻게 이스라엘 백성들 돌보셨습니까? Но как Бог заботился об израильском народе? 하늘에서 만나를 비같이 내리셨다고 이야기합니다. Сказано, что Он давал им ману с неба, как дождь. 그리고 40년 동안 식량의 문제를 해결해 주셨습니다. 40 лет Он решал им проблемы с продовольствием. 가나안 땅에 들어갈 때까지 Пока они не вошли в ханаанскую землю, 그들은 굶주리지 않게 되었습니다. они не голодали. 하나님이 해결해 주셨습니다. Бог решал проблемы. 더 놀라운 말씀 무엇이냐면 Есть более удивительное слово. 8장 4절의 말씀입니다. Второзаконие, 8 глава, стих 4. 4절 말씀을 한번 같이 Мы 읽어보겠습니다. прочитаем стих 4. 이 «Одежда 40년 твоя 동안에 не 내 ветшала на 의복이 헤어지지 тебе, 아니하였고 и нога 내 твоя 발이 не 부르지 пухла вот уже 40 아니하니라». лет». Аминь. 이스라엘 백성들은 먹을 것에 관심이 많았습니다. Израильтян интересовала очень сильно пища. 왜? 우리도 살아야 되니까. Нужно же жить. 여러분 광야를 지나는 동안 Пока они проходили пустыню, 40년 동안 얼마나 춥고 덥고 여러 가지 일이 반복되었습니다. 40 лет у них был и ход, и была жара. Это повторялось так много, так часто. 그들이 옷을 하나 입고 나왔습니다. У них была только одна 야, одежда. 이제 7일이나 10일이면 가겠지. Ну, 7-10 дней мы дойдем, они думали. 옷 한 벌로 버틸 수 있습니다. И одну одежду я возьму, этого достаточно. 40년 동안 Но 40 лет. 옷을 하나만 입었다고 생각해 보십시오. Они были в одной и той же одежде. Представьте, 그 옷이 어떻게 되겠습니까? что с этой одеждой должно быть. 여러분 40년을 버티는 옷이 있습니까? Есть одежда, которая выживает 40 лет. 네, 아무리 좋게 옷을 만들어도 Какая бы ни была качественная одежда, 여러분에겐 10년, 20년 된 옷이 있을 у 것입니다. вас есть вещи, которым 10-20 лет. 저도 그런 옷이 У 있습니다. меня тоже есть такая одежда. 근데 왜 그게 가능합니까? Но почему это возможно? 우리가 매일매일 입진 않죠. Потому что мы не одеваем эту вещь каждый день. 가끔가다 입으니까. Одеваем ее иногда. 10년, 20년 된 옷이 있을 수 И 있습니다. в этом одежде там 10-20 лет. 이스라엘 백성들은 40년 동안 한 옷을 입고 지나갔습니다. Израиль шел всю эту дорогу в одной и той же одежде. 근데 그들은 나중에야 기억한 И 것입니다. только потом они поняли. 그들이 항상 먹을 것에만 관심이 있었지만 Они думали только о еде. 나중에 보니까 А потом они поняли. 우리의 옷이 닳아지지 않는 Наша 것입니다. одежда, оказывается, не обветшала. 하나님의 세심한 돌보심을 의미합니다. Это была такая тщательная забота Господа о них. 우리의 인생도 마찬가지입니다. То же самое наша с вами 우리는 жизнь. 항상 없는 것만 생각합니다. 없는 Мы 것만. всегда думаем о том, чего у нас нет. 돈도 없고 Нет денег, 힘도 없고 нет силы, 건강도 없고. нет здоровья. 근데 다시 생각해 보십시오. Но подумайте еще раз. 이스라엘 백성들은 Израильский народ, 먹을 것이 없었고 힘들었지만 не было у них еды, им было трудно. 하나님이 항상 해결해 주셨습니다. Но Бог всегда решал их проблемы. 오늘 4절의 말씀 보니까 Стих 4 сегодня. 옷도 헤어지지 않았고 Твоя одежда не ветшала, 그 발이 부르트지도 않았다는 и 거죠. твоя нога не пухла. 40년 동안 걸어 다녀 보십시오. Попробуйте идти 40 лет подряд. 얼마나 발이 망가지고 힘들고 Как 어렵겠어요. тяжело ногам, как они вообще избиваются в кровь. 하나님이 세심하게 돌봐주신 거예요. Но Бог о них так тщательно заботился. 그럼 발에 상처가 나면 Если на ноге будет небольшая ранка, 걷기가 힘듭니다. тяжело ходить. 나중에 그것이 또 상처가 골마지게 되고 Если рана начинает гноить еще, 많이 아프게 될 것입니다. испытывается сильная боль. 하나님은 다 돌봐주셨습니다. А Бог о них полностью заботился. 여러분 우리 인생도 И 마찬가지입니다. также наша с вами жизнь. 우리가 신앙생활하면서 Ведя жизнь веры, 하나님의 은혜 안에 있다는 것은 то, что мы находимся под Божьей благодатью, 하나님이 우리를 이렇게 세심하게 돌보시는 것입니다. означает, что Бог от нас заботится таким тщательным образом. 당장 우리는 없는 것을 생각할 수 있습니다. Мы думаем о том, чего у нас сейчас нет. 그러나 다시 한번 생각해 Но 본다면 подумайте еще раз. 하나님이 나에게
사랑스러운 우리 가족을 주시고 Бог дал мне мою любимую, любящую семью. 많은 감사할 거리를 주셨다는 것입니다. Дал очень много тем для благодарности. 아멘. 우리는 이 은혜를 기억해야 된다는 것입니다. Нам нужно помнить именно о такой 여러분 благодати. 그동안 교회를 다니시면서 Все это время вы ходили в церковь, 하나님께서 우리에게 주신 많은 그런 복들이 있었을 и 것입니다. было много благословений, которые Господь давал нам все это время. 오늘 우리는 그것을 좀 기억하길 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы могли именно это и помнить 당장 сегодня. 우리에게 문제가 많고 어려움이 있을지라도 Конечно, сейчас перед нашим носом много проблем, много трудностей, 하나님은 이스라엘 백성들에게 그것을 알길 원하셨습니다. но Бог желал, чтобы израильский народ 내가 понял: 너희들이 이렇게 세심하게 돌보고 너희를 사랑했다는 것입니다. я люблю вас, я забочусь о вас даже в ваших мелочах. 출애굽기 16장 35절의 말씀 보겠습니다. Исход, глава 16, стих 35. 출애굽기 16장 35절입니다. Исход, глава 16, стих 35. 슬라이드 보고 И 읽겠습니다. прочитаем по слайдам. 사람이 사는 И 땅에 сыны Израилевы 이르기까지 ели манну 이스라엘 40 자손이 лет, 40년 доколе 동안 не 만나를 пришли в землю 먹었으니 곧 가나안 обитаемую. 땅 적정에 Манну ели 이르기까지 они, доколе не 그들이 пришли к 만나를 пределам земли 먹었더라. ханаанской. 하나님께서 이스라엘 백성들이 만나를 먹이시면서 Он их кормил манной, 끝까지 책임지셨다는 и до 것입니다. конца нес за них ответственность. 하나님의 인도하시면 바로 이런 것입니다. И в этом было Божье водительство. 뭐 좀 여러분 그럴 수 있지 않습니까? Но бывает же так. 너네 말 안 들었으니까 Ты не слушаешься меня, 하루 굶어. поэтому день голода тебе. 그럴 수 있죠. Может такое быть, да? 이스라엘 백성들이요. Израильтяне 하나님 말씀을 진짜 안 들었습니다. по-настоящему были очень непослушны Божьему Слову. 물이 없으면 물 달라 그러고 Нет воды, дай воды. 어떻게 맨날 만나만 먹냐고 Как можно каждый день есть эту одну и ту же манну? 고기를 달라고 Мясо дай 막 нам. 불평했어요. Они все время роптали. 민수기 11장 22절에 보시면 Числа 11 глава, стих 22. 하도 백성들이 원망하고 불평하니까 Народ все время жаловался и роптал. 모세가 이렇게 И 이야기합니다. Моисей стал говорить им так. 읽어보겠습니다. Прочитаем. 그들을 위하여 Заколоть ли всех овец 양떼와 и 소떼를 волов, 잡은 чтобы им 즉 было довольно? 만족하리까 Или 바다의 вся 모든 рыба 고기를 морская 본들 соберется, чтобы 만족하리까 удовлетворить их? 하도 불평하니까 Они так 하나님 жаловались, 이들에게 양떼를 잡아주고 что Моисей говорит: можем заколоть стадо овец, 양 잡아가지고 샤실레가 맛있겠죠. сделать шашлык для них вкусный. 소도 잡아서 Или овец заколоть, или волов. 맛있게 요리해서 Приготовить вкусную пищу, 먹이면 좋겠죠. чтобы их 근데 накормить. 오늘 이 말씀 무슨 말이에요? Но о чем говорит слово сегодня? 하나님 이 원망이 많고 불평 많은 백성들에게 Этот народ, который все время жалует и ропщет, 소도 많이 잡아주고 можем заколоть много 양도 많이 волов, 잡아주고 много овец, 바다의 모든 고기를 먹어서 준들 или собрать им всю рыбу морскую и дать им. 이 사람들이 만족하겠습니까? Но после этого будут ли они все равно довольны? 하나님 난 너무 힘듭니다. Не слишком тяжело, 하나님 Бог? 이스라엘 백성 내가 어떻게 돌봐야 되겠습니까? Как мне заботиться об израильском народе? 그렇게 탄식하고 하는 그런 모세의 이야기입니다. Это был его стенание, такой крик души. 그런 하나님 어떻게 하셨습니까? И что сделал Бог? 그래 말 안 들어? Да, они не 그래 너네 слушаются. 굶어. Пусть они тогда голодают. 3일 금식. 3 дня постоим. 하나님 이렇게 말씀하지 않았어요. Бог так не сказал. 하나님은 백성들이 원망하고 불평해도 Хотя народ жалуется и ропщет. 오래 참아주셨어요. Бог долго их терпел. 그리고 만나는 매일매일 주셨다는 И 거예요. ману давал он каждый день. 여러분 이것이 하나님의 사랑입니다. И в этом Божья любовь. 여러분 우리가 좀 잘못해도 Если мы в чем-то хотя бы чуть-чуть 여러분, 우리가 провинились, 믿음 생활하고 신앙 생활하다가 ведем жизнь веры, 하나님 앞에 늘 잘하는 것은 아닙니다. и не всегда перед Богом преуспеваем с вами. 때로 내가 죄를 짓기도 하고 Бывает, иногда 내가 согрешаем, 원망하고 불평하기도 하고 или жалуемся, или ропщем. 하나님 어떤 하나님이십니까? Но каков наш Бог? 우리에게 매일매일 은혜를 주신다는 거예요. Бог, который дает нам благодать каждый день. 아멘. Аминь. 하나님 그러한 사랑의 하나님이십니다. Бог такой, Бог любви. 그 하나님이 저와 여러분들을 이끌어 가고 계시다는 거예요. Этот Бог и ведет нас с вами дальше. 우리는 무엇을 기대해야 되겠습니까? Чего нужно ожидать нам с вами? 사랑의 하나님을 기억해야 된다는 Нам 거죠. нужно помнить такого Бога любви. 하나님이 우리 이렇게 많이 사랑하셨다. Так сильно, кажется, Бог любит нас. 그러면 우리의 삶은 변화되어질 것입니다. Тогда жизнь наша будет меняться. 백성들은 무엇을 배우게 되었습니까? Чему научился там израильский народ? 하나님만이 이스라엘 백성들의 모든 것을 필요를 채워주시고 Только Бог восполняет все нужды нашего народа. 하나님만이 모든 문제를 해결해 줄 수 있구나. И только Бог способен решить все наши проблемы. 그러한 믿음을 배웠다는 Они 것입니다. научились такой вере. 출애굽기 16장 12절에 보시면 Исход 16 глава, стих 12. 하나님께서 이렇게 말씀하십니다. Бог говорит так. 같이 Мы 읽겠습니다. прочитаем. 내가 Я 이스라엘 услышал 자손의 ропот сынов 원망함을 들었노라. Израилевых. Скажи 그들에게 им, 말하기를 вечером 이르기를 будете есть 너희가 мясо, 해질 때에는 а 고기를 поутру 먹고 насытитесь 아침에 хлебом, 떡으로 и 배부르니 узнаете, 내가 что 여호와 너의 я 하나님인 줄 Господь Бог 알라 ваш. 하시니라. Аминь. 그렇게 원망하고 불평해도 Они жалуются и ропщут, 내가 너희에게 고기를 줄 것이고 но я вам дам мясо. 내가 만나를 주어서 배부르게 할 것이다. Я накормлю вас манной 그러면서 досыта. 무엇을 이야기합니까? О чем он говорит дальше? 내가 여호와 너희 하나님인 줄 알 것이라 하는 И 거죠. тогда вы узнаете, что я Господь Бог ваш. 어떤 하나님? Какой Бог? 기적의 하나님이시오. Бог чудес.
사랑의 Бог 하나님이시라는 거죠. любви. 너희들이 나를 이렇게 마음이 원망해도 Вы на меня так жалуетесь, 난 너희들을 끝까지 사랑한다는 но 거죠. я все равно до конца буду любить вас. 할렐루야. Аминь. 하나님의 사랑이 우리와 함께 하십니다. С нами пребывает такая Божья любовь. 성도들은 그 아멘. 광야를 지나는 동안 И пока они проходили пустыню, 그 하나님의 사랑을 깨닫게 됩니다. они понимали такую Божью любовь. 그래서 많은 고난과 어려움과 그런 환경들이 있었지만 Конечно, было много проблем, страданий, трудностей, 그 자체가 의미가 있는 것이 но 아니라 они сами по себе не имели значения. 그 문제를 해결하시는 하나님이 함께 하신다는 것. Они понимали то, что Бог, решающий такие проблемы, пребывает с 그 ними. 문제를 통하여 승리를 주시는 그 하나님. Бог, который через такие проблемы дает нам 그 победу. 하나님의 사랑과 능력을 배우는 Они 시간이었다는 것. такой любви и силе Божьей учились, проходя пустыню. 할렐루야. Аминь. 오늘 우리의 삶도 마찬가지라는 То же 것입니다. самое наша с вами жизнь 우리가 сегодня. 고난과 문제가 어려움이 있을지라도 Какие бы ни были у нас проблемы, трудности или 우리가 그 страдания, 가운데서 함께 하시고 но Бог там со 우리를 мной. 도우시고 Он заботится обо 우리에게 мне. 승리를 주시고 Он дает мне победу. 절망 가운데 소망을 주시는 В отчаянии дает мне надежду. 그 하나님의 능력을 체험하는 시간이 되어준다는 것입니다. Такую силу Божью я испытываю в себе, когда у меня проблемы и трудности. 그리고 그 하나님만을 바라보게 되어지고 И я взираю только на этого Бога. 하나님의 말씀을 따라 사는 것을 배우는 것, И учусь одному поступать по слову такого Бога. 그것이 광야의 시간의 교훈의 목적이라는 Это 것입니다. цель наставления именно в пустыне. 신명기 8장 5절로 6절을 보겠습니다. Второзаконие 8 глава, стихи 5 и 6. 5절로 6절 보겠습니다. 5 и 6. 너는 «И знай в 사람이 сердце 그 твоем, 아들을 что Господь Бог твой 징계함 учит 같이 내 тебя, 하나님 야훼 как 그들을 человек 징계하시는 учит 줄을 сына 마음에 своего. 생각하고 Итак, 내 храни 하나님 заповеди 야훼의 Господа 명령을 Бога 지켜 твоего, 그를 ходя 행하며 путями Его и 정의할 боясь Его». 지니라. Аминь. 여기서 하나님의 징계라는 표현을 쓰고 있습니다. Здесь говорится о наказании Божьем. 그러나 중요한 말이 있습니다. Но тут есть слово 그 важнее, 아들을 징계함 같다라고 이야기합니다. как человек учит или наказывает сына своего. 여러분, 여러분에게 자녀들이 있을 것입니다. Я думаю, что у вас есть дети. 자녀를 잘못하면 어떡합니까? Если дети провинились, тогда что вы делаете? 혼내죠. Вы их ругаете. 미워해서 혼냅니까? Из ненависти ругаете? 아니요, 사랑하기 때문에. Нет, потому что любите. 잘 되라고. Чтобы ему было еще лучше. 그렇게 하는 것이 바로 아버지의 마음인 것입니다. Это сердце отца. 그러나 여러분 옆집이 있습니다. Но если у вас соседи, 옆집에 뭐가 잘못했어요. и там ребенок провинился, 여러분 달려가서 혼냅니까? вы будете туда бежать ругать этого ребенка? 안 하죠. Нет, наверное. 왜? 저 사람은 아저씨가 У него же есть отец. 아저씨가 왜 나한테 혼나겠습니까? Почему его ругать? Я для него чужой. 여러분 옆집 아저씨는 혼내지 않습니다. Вы не будете ругать этого человека. 그런 사람 있어요? Или есть такие люди среди нас? 여기는 어때요? Как у вас 네. здесь? 옆집 아저씨는 와서 혼낼 자격이 없죠. Он не имеет права ругать соседского 왜? ребенка. 내 아들이고 내 자식이기 때문에. Это мой сын, это мой ребенок. 아버지가 그 자녀를 혼내킬 수 있는 거예요. Поэтому отец, то есть я могу их поругать. 하나님께서 이스라엘 백성을 혼내는 것은 И то же самое, что Бог ругал израильский народ. 그들을 이렇게 훈련시키신 것은 Ради их воспитания. 그들이 아들이 자녀이기 때문에 그렇게 하셨다는 것입니다. Почему? Потому что они были его детьми. 여러분 하나님께서 우리를 그렇게 돌보십니다. Бог так заботится о нас с вами. 때는 우리에게 왜 기도에 응답이 없지? Сейчас мы говорим, почему у меня нет ответа на молитву? 왜 이렇게 문제가 떠나지 않지? Почему эта проблема меня не оставляет? 그러나 우리는 그것을 배울 수 있다는 거죠. Но может там научиться. 하나님이 뭘 깨닫기 원하시는구나. Бог желает, чтобы эту проблему для себя что-то 우리 понял. 그것을 금방 깨달아 알아야 되는 것입니다. Нужно сразу это понимать для себя. 여러분 자녀를 키워보셔서 아실 것입니다. Вы воспитывали детей, поэтому вы понимаете. 애들이 조금 때리면 Если ребенка побить чуть-чуть 또는 말로 혼내키면 или словами поругать, 애들이 금방 돌이키는 애들이 있습니다. дети сразу, конечно, все понимают, оставляют эти шалости. 아니면 맞기도 전에 Но прежде чем меня побили, 잘못했어요. он бежит и говорит: мама, я 다음부터 안 виноват. 그럴게요. Я больше не буду так делать. 근데 어떻게 생각해? Что происходит тогда? 제 다음에 또 그럴 거야. Вы говорите, все равно ты будешь делать такое же опять. 알면서도 Вы знаете об этом. 받아들죠. Но что вы делаете? Вы все равно прощаете, принимаете. 다음부터 그러지 마라. И вы говорите: ну больше так не делай, пожалуйста. 빨리 잘못했다고 하는 애들은 맞진 않죠. Дети, которые бегут и говорят: мама, я виноват, их обычно не наказывают. 근데 어떤 애들은 고집 부린 애들이 있어요. Есть такие упрямые дети. 나는 잘못한 거 없는데요. Я ни в чем не виноват. 바로 그럼 맞는 И 거죠. тогда сразу начнут что? Бить его. 네. 여러분 우리들은 어떻게 해야 되겠습니까? Что нужно делать нам? 물론 하나님이 우리를 이렇게 때리시진 않지만 Конечно, Бог так не бьет нас с вами, 하나님은 우리 환경을 통해서 역사하십니다. но Бог действует через нашу окружающую среду. 우리가 근데 문제가 있을 때는 Когда у нас проблема, 우리는 그것이 하나님 우리를 훈련시키시는 거예요. нужно понимать, Бог меня сейчас воспитывает. 뭔가 우리가 변화되어질 목적이 있구나. Он имеет цель, чтобы я изменился. 내 안에 잘못된 죄들은 없는가? Какие-то, может, грехи есть во 내 하나님의 мне? 말씀에 순종하지 못한 것들은 없는가? Или было непослушание Божьему Слову у меня? 점검하고 그것을 돌아보는 시간이 돼야 된다는 Время 것입니다. для того, чтобы это проверял и чтобы все это оставил. 그것이 바로 아들을 향하여 징계하는 하나님 아버지의 마음이라는 Это 것입니다. сердце отца, который учит своего сына.
그것을 통해서 무엇을 배우라는 것입니까? Что можно через это научиться? 6절 말씀처럼 내 야훼 Стих 명령을 6. 지키고 Храни заповеди Господа Бога 그 твоего, 도를 행하고 ходя путями Его 하나님을 경외하라는 и 것입니다. боясь Его. 여러분 우리는 문제의 시간을 통해서 Через такое время проблем 이러한 변화가 나타나야 됩니다. у нас должно совершаться подобное 그러면 изменение. 하나님께서 무엇을 약속하셨습니까? Тогда что обещает нам Бог? 7절로 10절의 말씀 보겠습니다. 7 по 10. 7절로 10절 말씀 7 по 10. 같이 Мы 읽겠습니다. прочитаем. 내 «Ибо 하나님 Господь Бог 여호와께서 Твой ведет 너로 тебя в 아름다운 землю 땅에 이르게 добрую, 하시나니 в землю, 혹은 где потоки 골짜기에 вод, 든지 источники и 산지에 озера 든지 входят из 시내와 долин и 분천과 гор, 샘이 흐르고 в землю, где пшеница, 밀과 보리의 ячмень, 수산지요 виноградные 포도와 лозы, 무화과 성류와 смоковницы и 감람들의 гранатовые 나무가 꿀의 деревья, 수산지라 в землю, где 너의 масличные 먹는 деревья и 식물에 мед, 결핍함이 в землю, в 없고 которой 내게 без 아무 скудости 부족함이 будешь 없는 есть хлеб 땅이며 твой, 그 땅의 и ни в 돌은 чем не 철이요 будешь иметь 산에서 동을 캘 недостатка, 것이라 в землю, в 내가 которой 먹어서 камни, 배불리고 железо 내 하나님 и из гор, 야훼께서 которые 옥토로 будешь 내게 высекать 주셨음을 인하여 медь. 그를 И когда будешь 찬송하리라. есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. Аминь. 이게 오늘날로 표현하면 어떤 것입니까? Что означает это сегодняшним языком? 꿈 같은 얘기죠. 꿈 같은 Это 얘기. как будто для нас сон. 야, 지금 나는 이렇게 부족한 게 많은데 Сейчас у меня так много недостатков, так много не хватает. 가나안에 가면 Но если я пойду в Ханаан, 물도 넘쳐날 там будут 것이고 такие источники воды, 많은 과일들이 있을 것이고 там будет много фруктов, 좋은 집도 있을 будет 것이고 хороший дом у меня, 거기에는 많은 그런 풍부한 재료들이 나올 것이다. там будут в изобилии эти полезные ископаемые из земли. 하나님은 변화되어진 이스라엘 백성들에게 Касаясь израильского народа, который уже 하나님의 изменился, 말씀에 따라 순종하고 если будете слушаться моего слова, 하나님을 경외하겠다라고 결단하게 되면 если вы решите по-настоящему почитать и бояться 하나님은 Господа, 이러한 놀라운 축복을 그들에게 주시겠다고 тогда это 약속하셨다. удивительное благословение будет вашим, говорит Он. 여러분 우리에게도 하나님께서 주어진 그런 놀라운 축복의 삶이 있습니다. И также есть удивительная благословенная жизнь, которую Господь уже даровал нам. 약속된 가나안 땅이 있는 것입니다. У нас есть обетованная ханаанская земля. 그것을 기대하시기 바랍니다. Я желаю, что могли этого 여러분, ожидать. 우리의 기도 가운데 응답하시고 Бог отвечает на наши молитвы. 하나님의 놀라운 축복의 시간이 다가올게 될 И 것입니다. к нам придет по-настоящему время Божьего удивительного благословения. 두 번째로는 Во-вторых, 내 하나님 여호와를 기억하라는 것입니다. помни Господа Бога твоего. 축복의 땅을 주시겠다고 말씀하셨습니다. Бог обещает дать им благословенную землю. 그런데 한 가지 중요한 것을 하나님께서 Но 말씀하십니다. при этом важна одна важная вещь. 아직 축복의 땅에 들어가진 않았지만 Они еще не вошли в благословенную землю. 앞으로 너희들이 축복의 땅을 누리려면 Но чтобы этой землей в будущем вам наслаждаться, 이제 이러이러한 것을 너희가 생각해야 된다는 вам 것입니다. необходимо помнить следующие вещи. 여러분 이것은 우리에게 큰 교훈과 의미를 주는 말씀입니다. Для нас это имеет большое значение, это дает нам важное 오늘 наставление. 11절로 16절의 말씀 보겠습니다. Это слова с 11 по 16. 11절로 16절 말씀. С 11 по 16. 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем. 내가 오늘날 «Береги, чтобы 너에게 ты не забыл 명하는 야훼의 Господа Бога 명령과 твоего, 법도기를 не 지키지 соблюдая 아니하고 заповеди 내 Его 하나님 и 야훼를 законов 잊어버리게 Его 되지 않도록 и постановления 삼가하라. Его, которые 내가 сегодня 먹어서 заповедуют тебе. 배불리고 Когда 아름다운 будешь 집을 есть и 짓고 насыщаться, 거하게 되며 и 내 построишь 우양이 хорошие 번성하여 дома, 내 и 임금이 будешь жить в них, 풍족되고 내 и когда 소유가 будет у тебя 풍성하게 много 될 때에 крупного и мелкого скота, 두렵건대 내 и 마음이 будет много 교만하여 серебра 내 и 하나님 야훼를 золота, 잊어버릴까 и всего у тебя 하노라. будет 여호와는 много, 너를 애굽 땅 то смотри, 종되었던 чтобы не 집에서 надвинулось сердце 이끌어내시고 твое, 너를 не забыл ты 인도하여 낸 Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства, который провел тебя по пустыне великой и страшной, где змеи, василиски, скорпионы и места сухие, на которых нет воды, который источил для тебя источник воды из скалы гранитной, питал тебя пустыней манной, которую не знали отцы твои, дабы смирить тебя и испытать тебя, чтобы впоследствии сделать тебе добро. Аминь. 이스라엘 백성들이 가나안 땅에 들어가서 Израильский народ войдет в ханаанскую 그런 землю, 광야에서의 그런 고난의 시간들을 다 잊어버리면 안 되니까 чтобы они не забыли о том страдании, которое они проходили в пустыне. 그 축복을 누릴 때에 При наслаждении таким благословением в Ханаане, 혹시 그들의 신앙을 다 잃어버릴 수 있으니까 чтобы они там не забыли напрочь веру в Господа. 하나님께서 미리 그들에게 말씀해 주시는 Бог им 거예요. заранее говорит эти слова. 그러면 16절에 보면 이렇게 이야기하고 Он 있습니다. говорит так в стихе 16. 내가 너를 낮추시고 너를 시험한 것은 «Дабы смирить тебя и испытать тебя». 이것은 바로 광야의 시간들이었습니다. То есть это время пустыни для тебя. 결론적으로 너에게 복을 주기 위함이셨다는 Для 것입니다. чего? Для того, чтобы в конечном итоге тебе дать благословение, то есть дать добро. 하나님께서 이스라엘 백성들 향한 궁극적인 뜻은요. То есть конечная цель и воля Божья по отношению к израильскому народу, 마침내 복을 주려 하셨다는 것입니다. чтобы в конце тебе дать 여러분 이 благословение. 말씀을 꼭 기억하시기 바랍니다. Эти слова я желаю, что могли обязательно запомнить. 오늘 우리 가운데 고난과 문제가 어려움이 있을지라도 Какие бы ни были сегодня проблемы, страдания, трудности
трудности у нас с 하나님 우리에게 вами. 고난을 주시는 것이 목적이 아니라 Бог дает страдания не для того, чтобы мы просто страдали, 그것을 통해서 배움이 있고 но через них могли научиться, 하나님의 사람을 변화되어주고 изменились по-настоящему Божьего человека, 회개하고 покаялись 새로운 삶으로 변화되어져서 и стали жить новой жизнью, 하나님께서 예비되어 축복을 누리기를 원하신다는 наслаждались 것입니다. благословением, которое Господь для нас усмотрел. 우리는 이 하나님을 믿고 나아가야 된다는 것입니다. Нужно в такого Бога верою нам идти дальше. 하나님 마침내 우리에게 복을 주신 하나님이십니다. Это Бог, который в итоге дает нам 그 благословение. 하나님 믿으십니까? Верите в такого Бога? 아멘. 그 하나님 우리 믿고 나가야 됩니다. Такого Бога нужно нам веровать и идти дальше. 그렇기 때문에 우리는 소망이 있는 것입니다. И тогда у нас есть 내가 надежда. 절망 가운데 있을지라도 В каком бы я ни был отчаянии, 문제 가운데 в 있을지라도 какой бы ни был проблеме, 답답한 상황에 있을지라도 в какой бы ни было 우리가 이 беспокойство, 하나님을 믿고 но 바라본다면 в такого Бога я верую, на Него взираю. 우리는 소망이 있게 되는 И у 것입니다. меня есть надежда. 그리고 17절 18절의 말씀 읽겠습니다. Прочитаем 17-18. 17절 18절 말씀. 17-18. 또 И чтобы ты не 두렵건대 сказал 내가 в 내 сердце 마음에 твоем, 이르기를 나의 моя 능과 내 сила и крепость 손 руки моей 힘으로 이 재물을 приобрели мне 얻을 богатство 깔거니와 сие. 내는 Но 야훼를 чтобы помнил 기억하라. Господа 그가 Бога 내게 재물을 твоего, 얻을 능력을 ибо Он 주셨습니다. дает тебе 이같이 силу 하시되 приобретать 열정이 богатство, 명세하사 дабы исполнить, как ныне 하려 завет свой, который Он 하십니다. клятву утвердил отцам твоим. Аминь. 오늘 설교의 제목입니다. Это тема проповеди сегодня. 오늘 뭐라고 말씀하고 있습니까? Что Господь говорит сегодня? 18절에 보면 내 하나님 여호와를 기억하라는 것. Стих 18. «Помни Господа Бога твоего». 아멘. 아멘. 우리가 그 하나님을 기억해야 된다는 것입니다. Этого Бога мы должны с вами помнить. 특별히 왜 기억하게 됩니까? Почему или для чего? 17절에 보니까 Стих 17. 두렵건대 내가 마음에 이르기를 너의 능력과 너의 손의 힘으로 이 모든 재물을 얻었다 할까 함이라. Чтобы ты не сказала, моя сила и крепость руки моей приобрели мне это богатство все. 축복을 받은 이후에 То есть после получения благословения, 모든 고난이 지나간 이후에 когда все страдания уже прошли, закончились, 그 모든 것을 자신의 힘으로 이루었다고 할까봐 ты считаешь, что ты сам этого добился. 그것을 하나님께서는 걱정하셨다는 И 거죠. Бог об этом переживает. 여러분 우리 신앙도 И 마찬가지입니다. также наша с вами вера. 여러분 하나님께서 우리와 함께 하셔서 Бог пребывает с нами 우리에게 그 모든 것을 이룰 수 있는 능력을 주신다는 и дает 것입니다. нам силу все это приобрести и достичь. 여러분 하나님께서는 우리에게 특별히 뭐라고 말씀하셨냐면 О чем особо говорит нам Господь? 18절에 보니까 18 стих. 그가 너에게 재물을 얻을 능력을 주셨다는 것입니다. Он дает тебе силу приобретать богатство. 이 말씀 꼭 기억하시기 바랍니다. Эти слова обязательно запомните. 여러분 하나님께서 우리에게 능력을 주셨다는 것입니다. Бог дает нам силу. 오늘날 전 세계를 돌아보면 И сегодня, если посмотрим на весь окружающий мир, 아브라함과 이삭과 야곱의 자손들이 바로 유대인들입니다. потомки Авраама, Исаака, Якова — это иудеи. 유대인들이 모든 많은 재물들을 갖고 있습니다. Иудеи обладают большей частью богатства на земном шаре. 지금 잘 사는 나라가 미국이라고 이야기합니다. Сейчас говорят, что Америка — это самая богатая, процветающая страна. 뭐 러시아도 잘 사는 사람도 있습니다. Ну, в России тоже есть, конечно, 뭐 богатые 유럽에도 люди. 잘 사는 사람들이 В Европе 있습니다. тоже есть богатые люди. 근데 여러분 미국에 보면 특별히 미국에 Но именно в Америке 유대인들이 미국에 있는 모든 부의 한 80%를 갖고 있습니다. 80% богатства имеют иудеи в Америке. 80% богатства. 유대인들의 숫자는 많지 않습니다. Конечно, они не такие многочисленные люди, 그러나 유대인들을 통해서 그 많은 재물들을 갖고 있습니다. но через руки иудеев проходят огромные богатства. 왜? 하나님께서 그들에게 재물 얻을 능력을 주셨습니다. Потому что Бог дал им силу приобретать это богатство. 여기서 우리는 중요한 것이 한 가지 깨닫게 됩니다. Нужно об этом для себя понимать одну важную 여러분, вещь. 부자가 되고 안 되고는 중요한 것이 아닙니다. Не важно быть богатым или не быть богатым. 돈이 많냐 적냐 이게 중요한 것이 아닙니다. Не важно много денег или мало денег. 재물보다 중요한 것이 무엇이냐면 Что важнее этого богатства? 그것을 얻을 수 있는 능력이라는 것입니다. Сила приобретать это богатство. 그래서 분명한 것을 우리는 깨달아야 됩니다. Нужно понимать для себя четко. 우리가 하나님 믿고 예배드리고 이렇게 열심히 봉사한다고 Мы верим в Бога, усердно поклоняемся, усердно служим Ему. 하나님이 돈을 주는 건 아닙니다. Но за это Бог нам не дает денег. 여러분 꼭 기억하십시오. Поэтому обязательно для себя 왜 запомните. 나에겐 돈이 없는가? Почему у меня нет денег? 아니요. 하나님은 재물을 가질 수 있는 능력을 줬다는 Но 거예요. Бог дал нам силу приобретать эти деньги или богатство. 여러분, 여러분의 자녀들 위해서 이렇게 기도하십시오. И поэтому так молитесь за ваших детей. 여러분 자녀들한테 돈을 물려주려고 생각하지 마시고 Не думайте оставить им в наследство деньги. 돈을 얻을 수 있는 그런 능력이 있게 달라고 기도하십시오. Но чтобы у них была сила приобретать эти деньги и богатство, лучше так молитесь за них. 왜? 이스라엘 백성들이 그랬다는 것입니다. Так поступал израильский народ. 여러분 자녀들이 고난당하지 않고 아무것도 노력하지 않고 Когда дети не страдают, ничего не делают, 그냥 돈을 많이 주면요. и получают просто много денег, 대부분 다 까먹고 잃어버려요. тогда большая часть просто растрачивается попусту. 그건 애들을 이렇게 좋게 도와주는 것이 아닙니다. Это не называется любовью или помощью к детям. 돈을 벌 수 있는 능력을 하나님께 주셨으니까 Бог дал им силу приобретать эти деньги или богатство. 이제 알아서 살아라. Поэтому живи, как знаешь. 여러분 어렸을 때부터 그렇게 가르쳐야 됩니다. Нужно с детства их так учить и 너는 воспитывать. 하나님만을 의지해라.
Опирайся только на Бога. 나에게 너에게 줄 돈 없다. Я не могу дать тебе денег, потому что у меня их нет. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 여러분들 자녀들한테 돈을 물려줄 생각하지 마시고 Не думайте дать им наследство деньги, 재물을 얻을 능력들을 위해서 기도하십시오. но молитесь о том, чтобы у них была сила приобретать такие деньги или богатства. 그러면요, 내가 지금 좀 가난해도 Даже сейчас, если я немножко беден, 여러분 전혀 미안할 것이 없습니다. не нужно ни в коем случае испытывать такое неудобство или дискомфорт. 하나님을 의지해라. Опирайся на 너 하나님만을 Бога. 잘 섬겨라. Хорошо служи только Богу. 여러분 미국의 큰 부자였던 록펠러라는 사람을 기억하실 거예요. Помните Рокфеллера, очень известного, богатого 그는 큰 человека 부자였다라고 Америки? 이야기합니다. Говорят, что он был по-настоящему сказочно богат. 1900년대 초에 В начале 1900-х годов. 그는 엄청난 그런 부를 쌓은 사람이었습니다. Человек, который собрал себе огромное 그는 состояние. 어린 시절 되게 가난했습니다. Но в детстве он был очень бедным. 그러나 그 어머니가 그에게 물려준 유산이 하나 있었습니다. Но было наследие, которое оставила ему его мать. 낡은 성경책이었습니다. Старая потрепанная 그 Библия. 당시엔 성경책도 귀한 것이었습니다. В то время даже Библия была огромной ценностью. 우리가 요즘에는 성경책이 흔하지만 Сейчас, конечно, Библии очень много. 한 집에 성경책 한 권 정도 있어요. А в те времена, наверное, в каждом доме было только по одной Библии, может быть. 엄마 아빠가 보고 Ее читали отец с 아이들이 матерью, 읽어보고 потом дети 다 читали. 돌려서 봐야 돼. Все ее читали по очереди. 닳고 다른 성경책이 하나 있었습니다. И такая была старая Библия. 그리고 그 어머니가 록펠러에게 이 성경책을 주면서 И мать Рокфеллера дала в наследие ему Библию 너는 이 말씀을 따라 살아라. и сказала, поступай по этому слову. 하나님만을 의지해라. Опирайся только на Бога, 하나님이 너의 삶을 책임져 주실 것이다. и Бог будет нести ответственность за твою жизнь. 록펠러는 큰 부자가 И 되었어요. Рокфеллер стал очень богатым 나중에 человеком. 그렇게 이야기합니다. Потом он сказал так. 어머니에게 물려주신 건 한 가지밖에 없었어요. От мамы я получил наследство только 그것은 одно. 하나님에 대한 말씀이었고 Слово Божье 그리고 믿음이었습니다. и вера. 여러분에게 그런 자녀들이 나타나기를 주며 축복합니다. Благословляю, что такое же благословение вышло и с вашими детьми. 우리는 Аминь. 하나님을 기억해야 될 것입니다. Нам нужно помнить Бога. 어떤 하나님을 기억해야 되겠습니까? Какого Бога? 우리에게 능력을 주시는 하나님이십니다. Бог, который дает мне силу. Аминь. 그리고 19절로 20절 마지막 보겠습니다. И также прочитаем 19-20. 신명기 8장 19절로 20절 읽겠습니다. Прочитаем. «Если же ты забудешь Господа Бога твоего и пойдешь вслед богов других, и будешь служить им и поклоняться им, то свидетельствую вам сегодня, что вы погибнете. Как народы, которые Господь истребляет от лица вашего, так погибнете и вы, за то, что не послушаете гласа Господа Бога вашего». Аминь. 한 번 더 강조하는 것이 무엇입니까? Что он подчеркивает здесь еще раз? 내 하나님을 잊어버리지 말라는 것입니다. Не забудь Господа Бога 18절 твоего. 하나님을 기억하라고 В 말씀하시고 18 он говорит, помни 너는 Господа 결코 하나님에 Бога. 대한 믿음을 잃어버리지 말라는 В 것입니다. 19 говорит, никогда не забывай своей веры в 너희가 Господа. 하나님을 잃어버리고 Если ты забудешь Бога, 그냥 자신에게 있는 것을 위해서 살면 будешь жить только ради того, что у тебя есть. 혹시 더 세상을 다시 쫓아간다면 Пойдешь на поводу этого мира, 다른 신들을 쫓아다는 건 무엇입니까? будешь поклоняться другим богам. Что это означает? 오늘날로 표현하면 Если говорить сегодняшним языком, 다른 거 아닙니다. не что-то 우리가 иное. 하나님을 쫓아가지 않고 Не идем за Богом, 돈을 쫓아가고 идем за 세상의 деньгами, 권력을 쫓아가고 за мирской 세상 것을 властью. 사랑하고 쫓아간다면 За мирским идем, любим мирское. 다시 망한다는 것입니다. Когда ты снова погибнешь. 그러나 이스라엘 역사를 보면 По истории Израиля мы знаем, 분명 그들 하나님의 축복을 받았음에도 불구하고 хотя они получили определенно Божье 네. благословение, 우상 숭배하고 они поклонялись 타락한 идолам, 삶을 살고 жили такой жизнью, 하나님에 대한 신앙을 버렸을 때 отвергли веру в 이제 Господа. 어떻게 됐습니까? Поэтому что с ними случилось? 나라가 멸망당했죠. Страна была уничтожена, 적들이 쳐들어와서 напали враги, 다시금 종이 되었습니다. они 종. снова стали рабами. 아무리 부자면 무엇합니까? Какой бы ты ни был богат, какой толк, 사람들이 다 쳐들어와서 тебя атакуют, 모든 것을 다 가져갔습니다. все отняли, 다 불태웠습니다. все сожгли. 모든 민족이 다 망한 것입니다. Весь народ был уничтожен. 여러분 그래서 신앙은 중요한 것입니다. Поэтому вера важна. 우리가 이렇게 신앙을 잃어버리지 않고 Чтобы нам не потерять такую веру, 하나님을 기억하고 помнить 그 Бога, 믿음을 지키기 위해서는 сохранить эту веру в Господа. 우리도 늘 깨어서 기도해야 됩니다. Нам необходимо всегда отрезвиться и молиться. 우리 자신을 늘 말씀으로 돌이켜봐야 됩니다. Нужно всегда смотреть на себя в свете Божьего Слова. 내가 지금 하나님을 잘 섬기고 있는가? Сейчас хорошо ли я служу Господу? 하나님 말씀을 따라 살고 있는가? Сейчас поступаю ли по Божьему 나의 신앙은 Слову? 올바른가? Правильно ли поступаю по Слову? 여러분, 우리 하나님을 구할 때 Когда мы ищем Господа, 하나님에 대한 그런 믿음을 가지고 나아가야 됩니다. тогда нужно идти к Нему с такой верой. 우린 대부분 하나님 어떻게 섬깁니까? Но как мы чаще всего служим 나에게 Богу? 필요한 재물 주시고
Бог, у меня есть деньги, которые 내게 ты 필요한 должен мне 것들을 дать. 해결해 주시고 Реши мои проблемы. 항상 그렇게 구할 때가 참 많이 있어요. Мы чаще вот так просим Его. 그러나 우리가 더 깊이 기도한다면 Но если будем с вами больше молиться, 하나님, глубже молиться, 나는 연약하고 мы говорим, Господь, я 나는 слабый, 문제도 많고 у меня много 나는 проблем, 항상 힘들지만 мне всегда тяжело, 그러나 내가 하나님을 의지하겠습니다. но я буду опираться только на Тебя. 하나님만을 바라보겠습니다. Буду взирать только на Тебя. 이렇게 우리의 기도는 믿음의 기도를 드려야 된다. Тогда появляется такая молитва веры у нас с вами. 우리 하나님께서 우리 가운데 함께 하시면 Бог сегодня пребывает с нами. 우리에게 그 문제를 이길 수 있을 힘과 능력을 주시겠다는 것입니다. Дает нам силу, чтобы побежать любые проблемы. 아멘. Аминь. 결론적으로 말씀드립니다. Я скажу в заключение, 이스라엘 백성들을 구원하신 다음에 после спасения израильского 그들을 народа, 광야의 삶을 통해서 어려움을 주시고 훈련시키신 것은 Бог давал им проблемы, трудности в жизни в пустыне, 마침내 복을 주려 하셨다는 것입니다. для того, чтобы в конечном итоге им дать благословение. 아멘. 아멘. 하나님 우리에게도 그렇게 하기 원하십니다. И Бог желает также поступать с нами. 우리에게 복을 주기 원하시는 Он 분이시고 желает дать нам благословение, 우리의 삶 가운데 놀란 하나님의 은혜를 주기 원하시는 분이시고 желает давать удивительную благодать в жизнь каждого из нас. 중요한 것은 Но что важно, 그 복을 받은 다음에도 после получения благословения 하나님을 늘 기억하고 всегда нужно помнить 하나님 잊어버리지 Господа, 말고 не забыть Господа 하나님을 의지하라는 и 것입니다. опираться только на Господа. 사랑하는 성도 여러분, Возлюбленные братья и сестры, 저와 여러분들은 그러한 믿음의 사람들 될 줄 믿습니다. я верю, что мы должны быть такими людьми веры, 하나님 말씀만 의지하고 опираться только на Божье Слово, 아멘. 아멘. 하나님 말씀을 따라 살려고 노력하고 стараться поступать по Божьему Слову 믿음의 길을 간다면 и идти путем веры. 하나님의 놀라운 승리에 함께할 줄 믿습니다. Тогда будет пребывать с нами удивительная Божья победа. 함께 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 말씀 생각하면서 함께 기도하겠습니다. Будем молиться, вспоминая Слово. 하나님, 내가 하나님만을 의지하겠습니다. Бог, я буду